Все живое особой метой отмечается с давних пор. Если не был бы я поэтом, то, наверное, был мошенник и вор. Худощавый и низкорослый, среди мальчишек всегда герой. Часто, часто с разбитым носом приходил я к себе домой. И навстречу испуганной маме я цедил сквозь кровавый рот. Ничего, я споткнулся о камень. Это к завтраму все заживет. А теперь вот, когда простыла этих дней кипятковая вязь, беспокойная дерзкая сила на поэмы мои пролилась. Золотая, словесная груда, и над каждой строкой без конца отражается прежняя удаль забияки и сорванца. Как тогда я отважный и гордый, только ногью мы брежет шаг. Если раньше мне били в морду, то теперь вся в крови душа. И теперь говорю я не маме, а в чужой, хохочущий сброд. Ничего, я споткнулся о камень, это к завтраму все заживет.